Привет, друзья! С вами я, Андрей, и сегодня я вам буду показывать из Лего самолет, какой я сделал только что сегодня. Это для, для него детали, какие будут присоединяться к его парусам. И сегодня вы будете изучать его. Так, у него есть очень много функций, э, очень много деталей не очень много, як и много, и немного, можно сказать, что он делается из маленьких деталек. Если бы со этих штук отсюда саме більші дороже, Саме більші, то его было бы дуже легко сделать, а вот такие самолетик. Ну, если не нравится, то можно это отщипать, прищипать до него эти штучки. Ну, вот с изображением сейчас прочеклю И вот он на, не на колеса, а на свои порожни. На свои водни ходки. Больше даже ведра не такі уж і такі погані. Ну, не то, що самолюб поганий, а просто. Він балансірований, не опадає ні на якусь сторону. Є передній. Чоловічик есть спеціальним. Захід не так високо, не так падає, і перед не падає, балансований, це через те, що я зробила так Тут менший, тут ще менший, і ще менший, так робиться для ба балансування свого свого транспорту або самоліту Дивіться, йому вглазом гачки, так, він гачки має Ну, я все показал Маша. Давайте теперь полюбуемся. Друзья, это все. Если хотите еще одно видео на канал, подписывайтесь, ставьте лайки. Набираем 5 лайков, и тогда выходит новое видео. 5 лайков. Ну, думаю, что все для вас не очень сложно, и мне будет приятно. И подписывайтесь, все хорошо, мой канал тоже хороший. Я буду снимать видео. Скоро у меня появится ноутбук. И я буду снимать видео как про игры, так и про всякие вещи. Где я буду лучше снимать и всякие вещи. Добро всем пока. Подписывайтесь, ставьте лайки. Пока-пока!